Муса Джали, стихотворение «Варварство», читает Сукана Спас. Они с детьми погнали матерей, и ямур их заставили, а сами они стояли, кучка дикарей, и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать-земля. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг, прижались матеря, цепляясь за подолы. И выстрелом раздался звук. Я, мама, жить хочу! Не надо, мама! Пусти меня, пусти! Чего ж ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач, и голос тонет, и в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вздохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и залила кровь, на шее лентой красной извиваясь. Две жизни на землю падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, земля заплакала от тоски глухой. О, сколько слез, горячих и могучих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас. Не испытала ты хотя бы раз такой позор и варварство такое.